Привет, меня зовут Тёма, я вам покажу, как надо сжигать огонь. Надо насобирать веток. Все, поломали? Мы насобирали много веток. Чтобы отжигать, нам надо на маленькие кусочки порвать бумагу. Кладем под ветку бумагу. Теперь нам надо взять побольше полин. Ложим его сверху. Кладем его сверху. Надо кастрюлям положить камнями. Да, отжигаем. Есть хотите, мне игрушка. Поджигать должны взрослые. Давай огонь. Поджигаем бумагу. Теперь надо побросить маленьких веточек. Кладем мы плотно. Чтобы загорелся руки огонь, надо побросить. Потому что грифельно сырое. Уже загорится ветка, как дыма нет. Будьте осторожны, шагнем. Хотя надо убирать за собой мусор. Чтобы потушить огонь, надо залить немножко воды, когда будете уходить. Мелкими брызгами. После этого надо закидать разные стороны. Чтобы углекислота не остыла, можно перемешать с угли в землю. До свидания.